Добрый день, добрый вечер, доброго времени суток, мои дорогие. С вами я, Амира, и мой канал Амира Таро. Приветствую вас всех у себя на канале. Благодарю вас за донаты, за подарочки, за добрые теплые слова в адрес моего канала. Благодарю вас, мои дорогие. И вуаля, на сцену выходит розовая змеечка, зеленая и фиолетовая змеечка. И давайте посмотрим энергии дня, что сегодня гремит, что сегодня стучит, что у нас на пороге стоит. Посмотрим мы с вами энергии дня. Сегодня Страстная пятница. Когда бы вы ни посмотрели этот расклад, он для вас будет актуальным. Да, есть кое-какие мировые предсказания, да, по поводу именно 12 апреля. Ну, единственное, что могу сказать, что вот пятница, суббота, воскресенье, берегите себя, будьте как-то аккуратны, не старайтесь в толпу выходить, потому что все-таки будет какой-то у нас 12 апреля портал откроется между миром живых и мертвых. Какой-то переход будет. Жизнь сохранится, но что-то будет, какая-то вспышка, огонь. Мои хранители мне туда не дают сильно лезть, потому что это опасно случиться, то, что должно случиться. Но жизнь человеческая сохранится, то есть цивилизация не будет уничтожена. Как таковая жизнь не заберут у людей, да. Но будет какая-то перезагрузка. Кто-то уйдет во тьму, кто-то останется, перейдет в свет. Какой-то квантовый скачок. Как это будет, я не до конца не могу вам сказать. Не все мне не разрешает мне говорить, во-первых. Будут большие изменения. Те-то, кто сейчас, жизнь не заберут, человечество будет дальше жить. Но будет это все по-другому. Будет опять же обнуление и бизнесов, будет обнуление всего. Но я думаю, не прям весной, а все-таки к осени будет обнуление денег. Так что не весной. У нас есть немного времени, полгода запастись продуктами, запастись. Должен был какой-то ресурс, на который мы сможем жить. Может в момент все обвал в мире. То есть это не то, что друг у друга тырят. Вот сейчас люди занимаются полной херней. Сейчас нужно вот родовые чистки делать, договора ненужные нам расторгать, чтобы перейти и дальше двигаться. Потому что не всем будет дано этот переход в другую реальность. Именно сегодня, да, по предсказаниям даже Ванги, про свое не разрешает мне говорить. По предсказаниям Ванги мы смотрим сейчас энергии дня. Пятница, да? Будет такой день, когда как-то будет тревожно, неспокойно. Вот 3 дня, пожалуйста, берегите себя. Пятница, суббота и воскресенье. На какие-то пространства открытые не стоит выходить. Там, где много людей, тоже не стоит бывать. Как-то уединение, спокойствие, молитва. Конкретно по сегодняшнему дню какие будут ощущения? Это ни с того ни с сего могут, знаете, как быть. Вот знаете, когда бабочки в животе бывают, да? Бабочки в животе, мы счастливые и довольные, но здесь будет какой-то страх, паника. Ну, опять же, это я про эмпатов говорю. Тот, кто там пьет, дуркует, они могут ничего вообще. Но опять же, могут и почувствовать. То есть каждый на своем уровне, да, чувствует. Вот здесь внизу живота не бабочки могут прыгать, а могут быть, знаете, какой-то панический страх или ужас. Ужас. Непонятно перед чем, непонятная тревога за будущее.
То есть молитва, спокойствие, 3 дня. Не старайтесь сильно где-то бывать среди людей, где много людей. Ну, по словам предсказателей, завтра, в субботу наступит. Сегодня страх будет. Сегодня будут рассорки, скандалы, ругани, конфликты. Поэтому аккуратно, никуда не лезем. Ни в какие конфликты не втягиваемся. В субботу будет всемирная тишина, когда замолкнут даже птицы. Какой-то будет квантовый скачок. Не знаю, не буду говорить то, что я чувствую. Просто сегодня может быть тревожность. Завтра, опять же, 3 дня можете не спать, можете волноваться. Почему волнуетесь, не будете понимать. Нет, жизнь наша сохранят. Никто человечество не сотрет в один миг с лица земли. Но тем не менее, тревожность будет. Успокаиваться, почитать молитвы, как-то быть с любовью, проявить любовь к ближним, к своим. Не то, что облобзать их там, да, детей своих начать целовать и облизывать, ни с того ни с сего, напугайте их, да. Нет, кто эмпаты, могут все это почувствовать. Главное остаться в спокойствии, в молитве. Идет трансформация мировая, человеческая вообще. Наша цивилизация идет. Это не то, что кто-то на кого-то нападает. Это просто в мировом масштабе. Меняется пространство, меняется энергия, меняется все. Очень бережем себя. Ну, то, что нужно было сказать, говорю. Давайте посмотрим. Розовая змеечка. Какие энергии сегодняшнего дня? Привидение. Здесь у вас вот эта соперница, которая всего на грани жизни и смерти, которая зашугана, которая должна самой смерти. Понимаете? Вот это опять соперница здесь у вас никак не успокаивается. Здесь опять будут делать вольт, она, знаете, зашуганная, шибанутая, долбанутая. Вот та соперница, которая жена или любовница какого-то гуру. Или начальника. Будут делать жалкие попытки через мир мертвых призывать опять вольтирование, свои болезни, свою смерть на вас. Уже 100 раз все это делалось, это все бесплодное. Высшие силы сидят и говорят, нет возможности это делать. Хоть на кладбище пойти. Сейчас не, как это сказать... Пространство поменялось уже несколько раз. Да? Те старые договора никакие не работают. Она бы рада даже собственным ребенком. У вас есть соперница в рабочей сфере. Жена или гуру, или она его любовница, которые с вами соперничают. По сути, они два практика. Он, мужчина, гуру, вещает что-то в пространстве. Или, может быть, начальник у вас такой. А она рядом с ним и тусуется тут. И желает соперничать с вами. Если бы она могла, она бы своим детем уже откупилась, эта баба. Здесь она дошла до крайности. До крайности. Опять мир мертвых, опять вольтирование. В этом нет никакой энергии. Запрет стоит через высшие силы. Здесь попытается опять на вас перекладывать свое какое-то
Вот это ваша соперница, которая сегодня утром у нас выходила, там зашуганная. Где у меня эта колода? Под рукой нету. Которая должна миру мертвых, которая должна миру магии. Она уже готова была бы своим ребенком откупиться, лишь бы только ей выжить. Здесь такое мразотоподобное существо, которое ворует, крадет, а сейчас у нее такая жажда к жизни. Жить. Жить. Вольтирование, опять мертвых призывать. Ну, высшие силы за всем этим наблюдают, говорят, нет. Энергии в этом нету. Этого не будет позволено сделать. Залезть опять в вашу родовую. Ну, знаете, вот дура есть дура, да? Вот вы кому-то тут посчастливилось повстречаться с такой тварью. Вот просто тварь, которая будет растоптана в молекулы, в червя превратится. Я не знаю, в кого она превратится. Тут тварь, которая улыбается в глаза всем, потом у всех все ворует. Вот такую вы когда-то исцелили, и это тварина, которая делает зло. Всем, всюду, улыбаясь, в спину. Высшие силы за всем наблюдают. Время пришло, когда мы в воскресный день предстанем. Знаете, это не смерть в прямом смысле. Это когда нам придется перейти через пограничное состояние у нас будет, да? Кто-то это поймет, как произошло, кто-то, ну, те, кто не проснувшиеся, они могут ничего ни хера не понять, но только усугубиться у них все, да? Вот, например, когда в славянской традиции душа переходит через Калинов мост, через реку Смородину, да? Смородина не потому что душистая, вонючая, смрадная река адова. Через нее душа должна с земли перейти в другой мир. В славянской традиции. Я очень много традиций изучала, больше все-таки славянская больше подходит для нас. Книги мертвых очень многих народов я изучала. Все-таки славянская больше подходит к нам, я бы так сказала. Вот душа переходит, да, через мост, на мосту стоит стражник. Это не обязательно солдат, это будет сущность какая-то демонического порядка, это будет стражник. Вот как пес Цербер, там что-то в этом духе, да. Я там еще не была, не могу вам сказать. Но будет стражник, который не пропустит человека на ту сторону. То есть или он уходит, или он возвращается, да? И будет спрос, не то, что ты делал. Вот в этот раз будет спрос не по твоим делам, а твои намерения. Вот сейчас будут спрашивать, что ты делал. У каждого из нас вот этот портал открывается, спросят, что ты делал. Например, открыл ты канал на YouTube, ты зачем? Какие намерения у тебя? Заработать деньги, наебать других людей, оставить других людей в нищете, в бедности, возвыситься над другими людьми. Вот здесь вот это все. Зачем было сделано? Какие-то действия? Зачем ты сделал? Твои намерения, что тебя двигало? Мои намерения помочь людям, почистить родовые долги, двигаться дальше, максимально легкий переход. То есть не все я вам говорю то, что можно сказать. Кому нужны легкие расклады, не ко мне, пожалуйста. Максимально тот, кто со мной, я вас готовлю к легкому переходу, к этой трансформации. Сейчас ни понты, ничего. Сейчас очень все серьезно. Для чего я открыла? Для того, чтобы помочь большему количеству людей пройти свою трансформацию, очиститься и перейти. Намерение мое такое. Я всегда говорю чисто душой. Белое это белое, черное это черное у меня. Здесь будет спрос. Чистишься ты зачем?
Вот зачем вы делаете чистки? Для чего? Сегодня себе такой вопрос задайте. Намерение, зачем почиститься? Чтобы навредить врагу? Чтобы отомстить врагу? Чтобы самому почиститься? Чтобы род свой поднять? Зачем? Намерение в чистках, в очищении рода. Кому-то отомстить, кому-то доказать, что я лучше, чище, я лучше в этом роду, а вы меня не видели. То есть будут спрошены наши намерения. Да, очистить свой род. Да, стать чище, лучше. Да, двигаться дальше и дать возможность, чтобы мой род переродился. И да, и врагам тоже, чтобы и враги получили наказание. Это не надо этот пункт убирать. Просто нужно будет честно сказать, зачем мы все это делаем. Будет спрос, намерение. Не что ты делал, а с каким намерением ты это делал. Как вот сказано, да, даже в мыслях не желай чужого, да, чужого добра, чужого мужа, чужую жену. Вот эти мысли, что двигает нами, когда мы якобы делаем какие-то даже благородные дела, будут спрошены. Потому что старый мир отжил, старые уже многие договора не работают. Новое еще не начало двигаться. Вот мы в этом промежутке сейчас находимся. Будет спрошено. Мы сейчас, собственно говоря, все на суде богов. Перед Богом уже стоим. В этот момент она не только, вот эта ваша женщина, шибанутая тут, которая с вами соперничает, где женщина до 40 лет, которая после помощи ей пожелала встать на ваше место. У нее мужик или начальник, или у нее какой-то мужчина, известный в миру, который что-то вещает, у него есть свой бизнес, он ведет людей туда. Туда куда? Опять же, да? Вместе с ней они еще и людей. Те, которые заплатили деньги, чтобы получить какое-то обучение, здесь воровство идет энергии у нее с этим ее мужиком. Даже те, кто люди к ним приходили. Воровство энергии. Воровство, опять же, люди заплатили деньги, они к ним еще пристраиваются, лезут в родовую. Потому что кто идет на обучение, тот, кто уже что-то знает, он хочет понять еще большее. В основном приходят люди силы на обучение. И вот там они начинают их выжирать. Нарвались на вас, нарвались на нас. И зубы себе обломали. Баба готова уже собственным ребенком откупиться. Лишь бы только этой твари жить. Ну там дрожащая мразь, которая высшие силы видят ее. Видят, что она хочет, чего она хочет. Что ты хочешь, но не дам. Есть такая песня. Обнулиться. Там еще какого-то мужика там они призовут. Опять новых мужиков подтянут. Шалаву, которая ворует у всех, и он такой же, этот мужик. Будут опять пытаться на вас переложить через мир мертвых, через воду. Попытка переложить на вас свое дерьмо. Не будет так, не будет. Вот. Обнулятся все. Кто обнулит? Ни вы, ни я, высшие силы, Бог. Иерофант. Высшие силы это обнуляют. Потому что мы на пороге. Уже ничего нельзя изменить, уже ничего нельзя никому скинуть. Мы подошли к этому барьеру, когда будет спрошены наши дела. Обнулятся все те. Тут опять каких-то новых мужиков она притащила. Там дуру какую-то сегодня упала в воду. Мы с утра смотрели с вами. Возможно, вот этих двух колдунов, кто утренний смотрел расклад, возможно, двух колдунов вы не знаете, но бабеха тоже какая-то, которая лезет в вашу родовую. Та, которую они там, скорее всего, купались сегодня ночью в воде, в реке, чтобы ее омолодить, на вашу энергию подсадить. Баба, скорее всего, вы там знаете, которая утонула там.
Не удержали за ноги, она бултыхнулась. Хотели ее там омыть, окупать в реке. Там есть разные очистки, когда очистить. Нельзя никого уже очистить. Все. Вот пока 12-е не пройдет, никто ни у кого ничего не возьмет, не украдет. Завтра будет вообще мертвая тишина. Если хотите какие-то чистки делать, делайте еще сегодня. Потому что после 12 ночи завтра уже ничего не изменить. А воскресенье тем более на рассвете. Обнулятся все. Не мы обнулим, высшие силы обнулят. Время такое, еще раз сказала. Очень серьезное. В каком плане вы обнулитесь? А им мужик какой-то денег не дал. Каких-то 2 мужиков они там еще колдунов пригласили. И какой-то они, вот этот гуру со своей вот этой шалавой, которая к вам все время лезет, как целителем с вами бодается, хочет на вашей энергии, вами стать. Мечтательница херова. Какой-то мужик должен был дать им денег, чтобы они 2 колдунам. Колдунам очень сложно, потому что им денег не заплатили. Денег не будет. Паре помочь невозможно. Те, кто лезут, они все будут наказаны. Тут еще какой-то мужик хочет их сейчас наказать. Они достали там еще какого-то мужчину, который перекрывает вот этому. У него, возможно, есть вот этот гуру. У него или отец, или старший брат есть, который спонсирует его школу магии. Он закрывает, он не хочет. Он хочет их пустить. Здесь они собственного родственника какого-то взрослого обозлили. Вот этой всей херней. То, что они творят, получает весь род, понимаете? Вот то, что они делали с людьми, крали ресурс, люди им платили деньги, чтобы получить какие-то знания. Или люди работали у них, если вы не практик, не целитель, а просто работали. Там мужчина, женщина, они в партнерстве работают. Спонсировал все равно какой-то мужчина, понимаете? Он закроет его школу магии. Он закроет его работу, он закроет его бизнес. Они что-то его достали. Он хочет их пустить по бороде, да. Чтобы они успокоились, потому что они вдвоем, вот эта парочка, начальник и его любовница или жена, или какой-то гуру, ну смотря кто у вас, гуру и его любовница или жена, они уничтожили весь род. Вот этот старик, который получает из-за них по самое не могу. А он его родственник. Старший кто-то, который помог, дал денег ему открыть эту школу магии, дал денег, чтобы открыть бизнес. Старик их хочет пустить по бороде. Но высшая сила за всем наблюдает за этим, понимаете? Старик их разорит, собственный. Или какой-то брат у него старший есть, или это отец. Сделать на вас какие-то переклады, они уничтожили уже весь свой род, уничтожили. От мала до велика, и причем прям, знаете, все поколения в будущем. Воровством у своих, тех, кто были клиенты у них, да, или ученики, или те, кто у них работали, они были как работодатели. То есть, воруя у других людей, ты воруешь не у одного человека, я вам всегда говорю. Воруя у одного человека, ты не у одного человека, один человек, за ним стоит род. У кого-то до 7 колен, у кого-то до 12, ну смотря где цепочка у кого прервалась. То есть за каждым из нас стоит род. Хотим мы этого, не хотим. Плохой, хороший, но мы это прорабатываем, мы двигаемся дальше. За каждым украденного человека он украл не только у вас, он украл у всех из вашего рода ресурс. Здесь их будут обнулять его какой-то. Высшие силы, понятно. Колдунам ничего не дадут сделать, а колдуны будут обнулены. Им очень тяжело сейчас, вот они. То, что они влезли кармически
Чистят, а они в карме. Зол на вот этого гуру вашего еще какой-то его родственник старший, который их, чтобы они прекратили вот это войну и в основном убивать свой род. Он им не даст денег, не будет спонсировать их. И эти все колдуны, которые ему помогали, они соответственно обнуляются. Колдунов обнуляют высшие силы. Гуру обнулит его собственный отец или дядя отца, ну, брат отца, или его брат старший, который денег ему давал на эту школу или на магию. Попытки жалкие будут сегодня переклады делать на вашу родовую. Ну, все стоят, смотрят, у виска крутят. Это дура, она уже она просто дуры кусок. Вот курва и дура. Конченное последнее существо. Уничтожившая весь свой род. Попытки будут перекладов. Если хотите какие-то чистки делать, делайте сегодня. Завтра уже оно не будет ничего считаться. 2-3 дня бесполезно будет какие-то чистки делать. Вот сегодня еще до 12 ночи можно что-то делать, что-то менять. А после ничего не будет работать. А у них уже и сегодня ничего не работает. Все стоят уже перед Богом. Мы все как будто на страшном суде, и наши дела все проверяют. Вот такое время мы сейчас с вами находимся. Очень хочется переклады сделать на ваших детей, на ваших умерших. Кто вы такие, блядь? Кто вы такие? Воры, проститутки, твари. Вот кто. Достали. Своей херней всякой. Вот здесь на вас будут попытки перекладов. Можно сделать еще одну чистку. Смотрим, что у вас гремит, стучит. Жалкая попытка очередного переклада своей кармы. Так. Ну, уже все проговорила вам. Так, смотрим, зелененькая змеечка, что у вас гремит, стучит. Ну, опять тут. Вампирюга, ты не надоела тут тебе? В паутину хочется вашу судьбу окутать, опутать. Привязку сделать, да? Кто ты такой? Все обнуляется, высшие силы все отсекают. Долбанавт. Долбанавты, которым нет возможности уже никуда перерождаться. Будет попытка, вот этот вот ваш долбанавт, который считал себя Дракулой, привязку вам сделать. Какого-то другого будет мужика просить, чтобы посадили вас в бездействие, чтобы вы не сопротивлялись, а он вашу судьбу паутиной окутает. Да, сейчас прям. Сказочные существа. Сказочные персонажи, я бы сказала. Здесь ваш сказочный персонаж будет сидеть в бездействии и пьянствовать. Сам он ничего делать не может. Он сегодня попытается у короля мечевого заказать работу на вас. Сам будет сидеть пить. Если вы его лично знаете, то он вам постарается где-нибудь на глаза попасться. Типа, ни меня, ни бельмесом, я ничего не делаю, я ничего не знаю. Ни меня, ни бельмесом, я ничего не делаю, я ничего не знаю. Да? На самом деле по вам будет работать другой король мечевой. Но опять же это все отсечение. Он будет пить, гулять, он вам постарается где-то показаться на глаза. Какая разница? Опять вам говорю, намерение сейчас. Сейчас даже не их действия. Связать вас по дьяволу, опять привязать к нему.
Сам постарается где-то вам попасться на глазах. Вы этого мужика все знаете. У каждого вас такой есть свой. Попадется вам на глаза, сделает вид, что он там пьяный, что он с кем-то пьет, что он тусуется, что он там типа девочек снимает. Но это все показуха. Потому что по вам будет работать король мечевой. Другой человек будет сидеть в другом месте и работать по вам. А он покажет, у меня чистые ручки. Ну, высшие силы опять что, глупые что ли? Бог дурак, или кто дурак, или вы дураки, хочется тут спросить. Архангельская сила так врежет, места мало будет. Да, защиту, все сразу. Защиту снимут, на суд богов моментально отправят. И опять этого мужика, там у него еще какие-то бабы, проституток он будет сегодня снимать. Будет типа радоваться, типа он через других баб наполнится. По вам будет король мечевой работать, судьбу подчинить ему и вас привязать. А он постарается сегодня напиться и проституток снять. Прикрою я. Ну, архангельская сила. Постарается проституток снять. Типа, через тебя не могу наполниться, но я через других наполнюсь. Женщин, и все равно я поднимусь. Но опять же. Мы все на суде богов сейчас. Не наполнится не через других проституток. Он постарается сегодня баб снимать. Не. И показаться вам на глаза, что он ничего сегодня не делает. Нет. Делает. Через других баб будет. Мгновенно пойдет на суд богов. Дело даже не в тех проститутках, которых он снимет. Дело в вас. Что он вам враг. Нехер было лезть на человека. Да, перевернет он верховную жрицу, сделает магию по солнышку, но не своими руками. Да нет, все смотрят и все видят. По шарабану получит так. Да. Согнется в 3 погибели, по шарабану очень сильно получит. По пьяни с каким-то мужиком он будет тусить. Могут попасть под машину. Не хочешь успокаиваться, тебя по-другому успокоит. Через других проституток он сегодня не сможет наполниться. Сегодня он будет хитрить, ваш мужик. Типа он постарается как-то, чтобы вы увидели или узнали. Если вы с ним переписываетесь, он вам там что-то, какую-то херню скажет. Или покажется вам на глаза, будет смеяться как дурак, вести себя, знаете как, вульгарно, типа мне до тебя дела нету. На самом деле он уже там заказал работу на вас. Получат все. Через проституток сегодня снять проституток наполнится? Нет. Не дадут. Дело не в проститутках, дело в вашей чистоте. Дело в ваших защитах. Этому мужику ни через кого, ни через что не дадут наполниться энергиями. Могут еще попасть под машину опять. Ему просто запрет сейчас переродиться, да, то есть вот когда положено, он пойдет на тот свет. Но сегодня его опять же не убьют, его под машину может попасть. Его перекорежит, там будет на костылях ходить. Вот так его воспитывают. Чтобы он все деньги потратил нахер на свое лечение. Здесь его медленно, высшие силы хотят его медленно убивать, понимаете, да? Его тут быстро не хотят высшие силы убивать. Его будут убивать медленно. Здесь предупреждение, что опять будут пытаться вам сделать привязку под дьяволом. Да нет, танцы будут танцевать, он что-то вам будет сегодня показывать, выпендриваться, что он такой, типа он с девочками, до вас ему дела нет. На самом деле есть дело, потому что там другой человек работает, в другом месте. Обхитрить. Имейте в виду, что будет пытаться сегодня вас привязать.
Ну, можно дополнительно чистку сделать. Потому что в субботу чистку делать нету смысла. День будет пустой, когда он будет не наполнен. И суббота не будет наполнена ни энергиями жизни, ни энергиями смерти. Понимаете? Сегодня, кто хочет, доделывайте чистки. Потом, после Пасхи, там что-то движения какие будут. Дальше будем смотреть. Сейчас заранее что говорить. То, что можно мне, я вам говорю. Здесь будут дурачиться, показывать, что он пьяный, что он такой счастливый, что он со шлюхами. Не, там другой мужик сидит, по вам работает. Не, получат. Его поставят на костыли. Не хочет успокоиться, его будут медленно высшие силы учить. Так, смотрим. Так, что тут у вас гремит, стучит? Люди под масками, жабы, святая вода. Мужика уже на воде какой-то. Вот мужик рядом с водой, которого вышибло. Душу ему вышибли уже. Душа от тела уже ушла. Мужик все время вот этот вот хотел ваших денег. Мужик жадная жаба. Мужик, который все время к вам вязался к финансовому каналу. Их же миллион у нас. Мы кого-то знаем, кого-то не знаем. Мы где-то проходим по одному тому же маршруту. Они на нас смотрят. Понимаете? Они на нас смотрят, они нас где-то видят, они нас где-то заприметили. А кто люди вообще вышли в мир, да, так сказать, если вы человек общественный, если вы человек известный, может, блогер, да, или вы какой-то компанией руководите, то вы вообще у всех, да, на глазах. Если у вас свои соцсети, потому что вы у меня как практик, то 1000 людей на вас смотрят, и опять же намерение. Зачем? И самому исцелиться смотрят или покрасть что-то. Отвечать будем за намерения, за мысли, за действия. Зачем мы это делали? Вышибли у мужика уже душу. Ну, теперь лежит мертвый. И теперь уже ему денег не надо. Человек, который постоянно прятался за масками. Ну вот говорят, вот теперь мертвый лежит и больше ему денег не надо. Вот рыпался на вас мужик этот. Какой-то там сегодня. Проводили же ритуалы, какую-то бабу там они все. Омывают, очищают, в реке купали, за ноги, видать, держали, она пиздыкс и в воду. Никакому утопленнику больше никакие не нужна. Здесь этот ваш соперник, ну вот он уже где. Вот он в таком состоянии. И теперь деньги не нужны. И деньги ему не помогут, если у него даже деньги были. То есть мы не заберем с собой ничего, ни с чем пришли, ни с чем уйдем. А что надо знать? Вот что-то от него отказываются какие-то люди, вот этот утопленник, который там вытащили сегодня, да, бабу там не нашли, мужик так и лежит что-то на берегу с утра. Какой-то мужик от него отказывается, не хочет его брать и хоронить. Теперь его тело валяется там. У одного из колдунов. Кто смотрел сегодня расклад на Амира Таро? Ну вы звезда, вы императрица, вы чистый светлый человек. Звездная душа. Хотел ваш этот, видите, тут. Думал и денег заработает. Думал и денег заработает. И знаете как? Вот если в мировом пространстве вы известный человек,
как ведьма, да, или ведьмак, то над вами, одержав победу, мужик большие почести огребет. Вот сейчас валяется его труп там на берегу, и от него какой-то мужик отказался, он не хочет его хоронить. Вот труп валяется, вот мы с утра сегодня смотрели с вами, 2 колдуна и женщина, которые там проводили работу, баба там утопла, ее не нашли, потому что четко мне показали, что она там где-то зацепилась за какие-то подводные камни. Когда вода сойдет, когда вода, я не знаю, может быть, растает, трупак ее всплывет. А от этого вообще отказывается. Но думал, что он вашу голову так снимет и будет как этот... У него бонус будет за то, что он очередную ведьму или ведьмака, кто смотрите меня, победил. Вот он. И от него отказывается, его вообще никто хоронить не хочет. Вместо того, что он тут получит бонусы за вас, еще какого-то колдуна тут разбитая. А ты кто еще? У тебя что, сердце разбитое? Еще какой-то мужик обнулился тут. Он тоже себя считал уже зловым, могли они... У этого сердце больное. Еще у одного колдуна просто больное сердце сейчас. Ему смерть вот этого человека, как, видите, и бонусов за вашу... Думал, что он вас отправит на тот свет. Вот он, трупак валяется, никому не нужный. Все отказываются, не хотят его никто хоронить. У них тут какой-то еще дружбан есть. Ну, у них же свое, как сообщество это, да? У него разбитое сердце, у этого какого-то мужика тоже потеря по деньгам. Мир обнажился в ноль, в хлам. Короче, у каждого свои дела. Вот до этого колдуна, с которым многие дружили, который там кричал, что он вас скальп снимет. Он вас победит, хоть практика тут победит он. Сейчас у этих всех людей свои проблемы. Сейчас даже те, кто его подначивали против вас, кто-то его тут спонсировал тоже. Всем этим людям даже не до его трупака. Понимаете, да? У всех идет обнуление по деньгам. Время такое, время такое. Семейные деньги какие-то еще у какого-то колдуна. Кто у нас тут? Жезловый. Обнулились, сердце болит. Обнулились какие-то деньги мирового значения у мужика. И он там валяется, вообще никому не нужный, по сути. Но кричал, что он тут ваш этот... Скальп снимет, вас победит, и он герой. Вот он герой валяется. Баба где-то там третьего, где третий-то, который там разговаривать не мог. О, а третий тоже смерть получил. Третий, который разговаривать не мог, которых там вытаскивал, он умер. Потому что у него утром мы видели, что у него было такое состояние, когда он не мог разговаривать, потому что шок получил. Ну, вот он человек. Нету его тоже. Один трупом валяется, другая уплыла. Третий от инфаркта, от переживаний не выдержал. И все их друзья-колдуны теперь не хотят деньги. Где-то они там были, где их, может быть, их надо куда-то перевозить, в свою родину. Ну, все дружбаны говорят, у нас вот свои дела, у нас обнуление, у всех меч в сердце. Что, много денег надо, и так сейчас такое время, когда обнуляются все деньги, они там вообще нахер никому не нужны. Вот, да выпендривался тут. Ну, вы, скорее всего, понимаете, о ком тут речь идет. Мне сказано было, что 20-21 день вы узнаете про этих троих. Вот этот, который сегодня не мог там разговаривать, потому что пережил большой стресс, потому что этого достали мертвым, а баба вообще уплыла. И колдовали они там втроем. От них все отказались, у них типа денег нету. Их дружбаны, колдуны от них отказались. У них нет денег.
Вот там валяется. Тот, кто хотел, скальп с вас снимет, бонусы получит за ведьму, ведьмака. Вот так вот и будет. Вот тут один друг, другой друг. Не, даже хоронить никто не хочет. Дней через 20 до конца непонятно. Даже я понимаю, что это и про меня, но так, знаете, как примерно понимаю. Ну, дней через 20 все прояснится у нас. Кто это были, поймем. Кто там валяется ненужным трупом. Друзья колдоебы отказались от них. Даже и трупаки не хотят их куда-то перевозить. Это надо. Проблемы это... то есть, вот такой труп, когда найдут, это же и полицию вызовут. Это же и медики, и полиция. Это надо же объясняться, это надо платить. Чтоб все это... Короче, как валяются, так и валяются. Колдуны, их друзья от них отказались. У всех разбитое сердце, все говорят, у них денег нет. Вот два друга колдуна еще были, которые знали, что они там херней страдают. Они от них отказываются, у них денег типа нету семейных. Ну, не хотят они ввязываться в это во все. В вашем ситуации вам очень повезло с какой-то долбоебкой встретиться. Очень повезло. Ну, переложить ничего нельзя. Высшие силы, архангельская сила. Все смотрят, за всем наблюдают, понимаете? За всем наблюдают. Ничего, никуда не переложите. Время другое. Время другое, время непростое. Я не могу сказать, что будет лучше, хуже. Но будет по-другому, мои дорогие. Будет по-другому. Ничего не боимся, все во благо. Когда-то и когда вот этот типа ковид был, думали, будет плохо, но опять же мы стали общаться со всем миром больше. Тоже это, с другой стороны, нам тоже в какой-то мере во благо пошло. Каждые какие-то происшествия нам все равно, это для нас как трансформация, это для нас все равно какой-то новый виток, и изменения в жизни должны быть. Застой в жизни не может быть. То, что кажется сейчас страшно, непонятно, оно все равно обернется во благо. Рано или поздно оно будет благом. Сами остаемся людьми, человеками. И будут всем чистым, светлым людям блага, радость и процветание. 3 дня себя особенно бережем. Ваш тут херней страдали, страдают и будут страдать. Вот. Такой был расклад. Кому нравится, ставим лайки, подписываемся на мой канал. Я должна вас предупредить, когда ничего серьезного, я вам ничего не говорю. Когда там понтуются все, я так посмотрю, думаю, нет. Нету никакой опасности. Вот сейчас, сегодня, если хотите делать чистки, делайте сегодня. Потому что завтра энергия будет пустая, от пустого дня. Когда чистки бесполезно делать в субботу. Они будут пустыми. Сегодня делаем чистки до 12 ночи, кто хочет. Ну, в крайнем случае до утра субботы. Ну, все-таки даже уже четко сегодня разграничено все, мои дорогие. Сегодня можно еще сделать чистку родовых долгов или какая там вам нужна чистка. У каждого вам нужна своя чистка. Ну, тут через этот переход, конечно, лучше бы почистить вот эти хвосты родовые. С вами я, Амира, и мой канал Амира Таро. Не печалимся, все во благо, всегда есть и было, и будет. Просто будет по-другому. Вот и все. Всем мира и добра. Люблю, обнимаю и душой обнимаю. Если вдруг тревога, не пугаемся, спокойно, ровно. И двигаемся дальше.